Вот, друзья, вот смотрите, вот у меня внук Хантуре, он прям хочет. С утра встали, и вот я вот сюда, ну, одну десятую, одну пятую, одну шестую, вот здесь у меня еще немножко осталось. Вот я ему готовлю, вот такой вот с утра. Я буду знать, что он у меня здоровый, сытый, не болеет. Ага, Хантуре. Вот. С удовольствием он это пьет. Он у меня уже годик как это пьет. Вот видите?